Всем привет, друзья-боксерчики! Сегодня мы продолжаем тему защиты, и мы расскажем сегодня о защите руками, предплечьем. Как правильно делать отбивы, в какую сторону, зачем и почему. Смотрите, наслаждайтесь. То есть смотрите, когда вы защищаетесь предплечьем, отбивами, очень много нюансов, потому что защита вот рукой уже предплечьем, когда отбивается удар, это всегда связано с ответным ударом, как правило. Это очень техничная, очень тонкая защита. И она реально уже для подготовленных парней. Потому что как правильно, насколько далеко вы можете руку отвести, и что нужно сделать, чтобы вас не достали вторым ударом. Во-первых, отбивы, они делаются немножко по другой системе. То есть, чем нежели вы делаете подставы. Ну, понятно, да, то, что вы должны выгодно для себя отбить, чтобы соперник сбил свое направление и, возможно, даже, чтобы его, как это правильно сказать, занесло в сторону, чтобы у вас оказалась более выгодная позиция. Техника эта, она достаточно старая, очень испытанная, поэтому я верю в то, что вам она как раз пригодится. Итак, первый момент, который вы отбиваете. Вот если он наносит удар правой рукой, наноси. Вот смотрите, есть нюанс. Если вы отобьете вот этой рукой, то как раз его левая залетит в вас. Поэтому, чтобы вот этого вот момента не происходило, вы отбиваете в эту сторону. Чем вы круче его отобьете, он в таком как бы заносе оказывается. То есть отбиваете, у вас тут же открывается поле для ударов, для других ударов. Поэтому не старайтесь отбивать справа направо. Такие отбивы тоже есть. Но они, как правило, делаются на очень высоком опыте. И уже получается как бы такая скидка. Либо вот так, под рукой проход идет. То есть, еще раз говорю, у предплечья есть внешняя, есть внутренняя сторона. Отбивы делаются как в одну, так и в другую сторону. То есть и так вы можете отбить, и так вы можете отбить, и сюда, и сюда. То есть все зависит от той задачи, последующих ваших движений, последующих ваших нанесений удара. Потому что если просто отбивать, скорее всего, он успеет влепить. Поэтому, чтобы сбить его, здесь правильно надо понимать, как отбить, как его отбить, в какую сторону будет вам выгодно. Второй момент, очень важный, это то, в какую часть руки вы отбиваете. То есть здесь можно отбивать перчатку ближе к локтю, только не в локоть, потому что если будет в локоть, это будет 100% травма. Потому что на излом рука идет. Чувствуешь? И вот в эту часть, в мягкую часть кости. Потихоньку. Раз, два, три. В эту часть, когда вы наносите, он очень сильно смещается. То есть вы буквально можете его заламывать прям. Также и с внутренней стороны. Перчатку, предплечье и в область бицухи. То есть вот это, она травматичная защита. Поэтому с точки зрения бокса она, так скажу, в соревновательном варианте может быть очень опасной. Очень опасной. Поэтому обычно, когда заряжаются боксеры и хорошо поставлена защита руками, это 50% вашего успеха. Все остальное вы должны сделать уже головой, продумать все вот эти вот вещи. Итак, сейчас вы отбиваете просто пока вверх, по направлению вверх. Вторая рука. Старайтесь как на одну, так и на вторую руку вывести, чтобы у вас, хотя бы представление уже об этой защите уже начало появляться. В бою все это будет по-другому. В бою уже там совсем другие будут установки, и там уже четко, как только вы отбили руку, тут же делаете ответный удар, как говорят, ответочку. Стоп. Итак, делаем удар, наносится левой рукой, передней рукой. Если правша, значит правой рукой.
делаете отбив. И уже смотрите, как вы будете действовать. Как вариант. Чтобы не просто, чтобы у вас тело уже подкручивалось на удар. Чтобы вы уже понимали, что вы делаете. Вторая ошибка. Локоть сильно не задирайте. Вот так не надо задирать. Потому что задерешь так, второй сюда, сразу получишь. Видишь? Поэтому, если что, уже тут есть определенное. Попробуй достать до сюда. Видишь, как трудно ему туда тянуться. Раз, отбросил. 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 Валер, можешь побыстрее? Понятно? Поехали. И правой, и левой ставь. Чуть-чуть навстречу к нему пойди, чтобы ты не стоял. Чуть-чуть навстречу к нему пойди. И под ручкой прячься, как под щитом прячься. Сейчас смотрите, то же самое. Удар пока только левой. Лёш, в сторону, в сторону, в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Вот правильно делает, потому что если начнет вот этой рукой, все, он уже будет на прицеле. Вот, хорошо. О. О. И быстрее. Еще один момент. Вот смотрите, очень важный момент. Защита всегда выставляется по-живому. И всегда выставляется точно. То есть я не веду руку куда-то, я прям в голову ему веду. Подкручивай телом. Жестче. Во, жестче. Жестче. Попробуй, чтобы моя рука реально слетела. Вот это правильно. Сначала начните медленно, спокойно, чтобы, понятно было. Потихонечку начинайте движение. Теперь смотри на меня. Руку сильно ты отсюда отводишь. Понимаешь? То есть она на коротке, она телом делается, на коротке. Видишь? Это то же самое, как подстава, только чуть-чуть другое. Ты сбиваешь удар. Сбиваешь, отвечаешь. Давай 3 удара. Не спеши, перекручиваешь, сильно перекручиваешь. Так, стоп. Лёш, теперь на голову ему выведи и чуть-чуть помедленнее, чтобы он успел среагировать. Далеко отводишь руку, стоп. Далеко отводишь руку. У тебя движение немножко как в наклоне идет. Лёш, медленно. Вон, видишь? Здесь отсюда ты потом, возможно, будешь его уже атаковать. Поэтому то есть здесь правильное положение корпуса. Не то, что ты руками сбиваешь. Когда руками сбивают, это самый первый вот уровень. Потом уже, когда ты понимаешь, куда рука идет, уже начинаешь формировать уже как бы удар свой. Второй. Теперь смотри, я сейчас на локоть буду выводить. Видишь куда? Так он больше будет уходить. Поэтому движение тела, движение корпусом будет немножко глубже идти. Вот сюда, видишь? Пока вот сюда выводи. Следующий вариант. Вы также отбиваете, только уже с внутренней стороны. Чтобы вы видели, куда. Здесь тоже у вас выигрышное положение оказывается. Выигрышное положение как одной, так и второй руки. Вот это вот движение, видите, здесь уже заряжена рука. Поставь руку. Также и здесь рука заряжена. Поэтому, то есть, чтобы выиграть положение, также у вас должна быть это ударная и это ударная. Поэтому просто, поехали, просто вот так вот, не надо. И еще один момент, парни, смотрите. Сейчас вам не надо пока откидывать на локоть. Пока не ведите сюда. Попробуйте предплечье его поймать.
Вот сюда, когда будете откидывать, это уже чуть-чуть другое. То есть это уже, ну, второй вариант. Третий вариант, когда вообще к плечу ведется рука. То есть, говорю, это уже, ну, разгон вашего опыта. Первое, что вы должны сделать, это предплечье встретить. Раз, вторая. Раз, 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 быстрее. Видите, как я подгибаю тело, чтобы, если что, продолжить свою атаку. Поэтому немножко вы как бы подсаживаетесь. Когда рука у вас выходит, чуть-чуть подсаживайтесь. Подсаживайтесь под эту ручку. Попробуй сейчас сразу на 3 удара пойти. Раз, два, три. Комбинации. Вот так уже получше будет. Хорошо. Стоп. Валер, смотри, сильно у тебя вот здесь начинает отходить. Сгруппируйся. Один, да. Видишь, вот он. Чтобы можно было уже дальше вести. Не разворачивай руку. Стоп, стоп. Смотри, вот что ты делаешь. Видишь, ты разворачиваешь ее так. Как потом бить? Поэтому ты, вот смотри, еще раз. Вот она, видишь? Вот. Вот. И вот отсюда ты уже ведешь ее. Чуть-чуть ты только боком ее можешь развернуть, чтобы, ну, в безопасную часть руки у тебя ушел удар. Вот. Да. В голову бей. В голову. Видишь, как опасно? Не задирай локоть. Спокойно, еще раз на меня посмотри, Артур. Нет. Видишь, куда ты? Ты в сторону, вот сюда его. Начинаешь, когда локоть поднимать, ну, во-первых, так ты не ударишь, неудобно будет. Во-вторых, ну, как бы, если он второй сейчас резко поведет, ты просто не успеешь в исходную прийти. У тебя вот просто, ты как будто вверх как начинаешь движение делать. Следующий ваш ходильничек вниз отбиваете. Вниз. То есть делайте уже немного как с ногами, Леш. Как на подсадочке. Самое выгодное положение принимаете. 2 руки. Здесь также у вас как рука работает, так и корпус. Хорошо. Задание понятно? Вниз давите. Вниз. Чтобы надавить вниз, надо все тело вниз сгруппировать. Раз, навалиться на руку. Тогда у него будет сброс вот этот вот. Держитесь средней дистанции. Видишь, ты козырек поднял. Отпусти, вот. Руки. Пошел. Вниз. Видишь, ты как бы делаешь нападение на руку. И вниз его увлекаешь. Если сильно на руку надавить, будет 100% контрудар. Видишь, он не справится. Все равно не справится. 2 удара. Еще раз. Смотрите, вот есть один нюанс, как бы такой, сейчас пока вам можно так делать, но в бою, ну, как бы опасно. Максимум, который вы можете выбросить в отбиве руку, это 10-15 сантиметров от головы. Это где-то примерно вот здесь. Это связано, если что, с быстрой вашей защитой, возвратом руки. Вы можете отбить, вернуть и нанести удар. Поэтому сильно далеко руки не кидайте. Сейчас у вас будет упражнение во все стороны. Вы отбиваете вверх, в сторону, вниз, вниз. Далеко руку не отводи. Стоп. Вот теперь смотрите, как бывает в бою. Сейчас вы будете делать отбивы одной рукой. То есть это уже максимально приближено к бою. То есть вас бьют 2 руками.
Вы защищаетесь только одной. Как вариант правой. Все варианты. Еще раз. Пошел, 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 давишь. Левую подними свою, Леш. Левую подними. Чтобы левая у тебя, если что, здесь на встреме была. Давишь, давишь на него. Ускоряешь. Защита предплечьем – это уникальное вообще в свое время было открытие для боксеров, потому что она в бою делается очень легко, очень удобная защита, к ней просто надо привыкнуть, потому что первое, с чего начинается, это со зрения, второе – это с ощущения. Предпочтительно эта защита работает на средней дистанции, но ее можно делать как и на дальней, так и на ближней. Здесь просто условия самого рисунка боя, которые, то есть, уже точно вам подскажут, где какую сделать защиту, с точки зрения уже отбивов рукой. Это не весь материал, это мы только начинаем, чтобы вы понимали, парни. Поэтому в следующих наших уроках мы обязательно покажем нюансы более сложных защит руками, где уже присутствуют винтовые движения, чтобы можно было откидывать руки уже по немножко таким, сложноватым траекториям. То есть это реально уже для серьезных боксеров. Поэтому смотрите, парни, не пропускайте наши выпуски. Всем добра, любви. До встречи.